По Муромской дороге стояли три сосны. Со мной прощался милый до будущей весны. Он клялся и божился одну меня любить. На дальней, на сторонке меня не позабыть. Однажды мне приснился ужасно страшный сон, что милый мой женился, нарушил клятву он. А я над сном смеялась среди белого огня. Не может так случиться, чтоб он забыл меня. Но вскоре сон мой сбылся, и раннею весной мой милый возвратился с красавицей другой. Я у ворот стояла, когда он проезжал, меня в толпе народа он взглядом отыскал. Увидев мои слезы, глаза мне запустил, и сердце мое девичье навеки погубил. Господи.